Всем огромный привет. Ребят, фильм «Почему скрипит замок». Я сегодня решил заняться такой проблемой. Кто первый раз на канале, у меня канал обо всем, каждый раз все время что-нибудь новенькое. Каждый раз какие-нибудь другие проблемы, но все, что обычно бывает, наверное, у всех в жизни. Поэтому сегодня будем пытаться чинить дома. Ну, вернее, не чинить, а пытаться убрать какие-то проблемки, маленькие проблемки. У меня внучка приезжает. В прошлый раз она приезжала, и когда она спит, выходишь, замок скрипит. Думаю, да что ж такое? И все никогда поменять это самое, посмотреть, что там происходит. А сегодня надо срочно, у меня 2 часа есть до работы. На этой неделе, вернее, на следующей неделе приедет моя внучка. И чтобы она спала спокойно, надо ей приготовить определенные условия. Так, замок я вынул. Вы видели, я сейчас его вытаскивал. В принципе, ничего сложного. Это, наверное, знают все, как это понимаете. Кто не знает, внимательно смотрите. Буду собирать потом. Так, сейчас я учу. Я его сейчас открою. Опять мой инструментик пользуюсь. Вот этот вот, который я вам показывал. Классный инструментик. Он подходит к любым вариантам болтов, шурупов, ну и всему тому подобного. То есть, видите, сколько там головок всяких. Классная, удобная вещь. Что-то здесь внутри подскрипывает. А что подскрипывает, непонятно. У меня есть солидол, у меня есть ВД-40. Вот. Ну, видите, чем хорошо он заклинил, а если нажимаешь, надо сильно нажимать. Видите, что? Ёкарный бабай. Так. Нарисовались первые проблемы. Болты по мягкости какие-то стрёмные. Непонятно. Вроде бы китайские. Но не берет. Надо его постучать молоточком. Короче, удалось мне все-таки скрыть. Ударил я по нему еще разочек. И он открылся. То есть я ударил наискосок вот так. И он пошел. Так, ладно. Короче, нужен запасной. То есть новый болтик. Этот, видите, он уже все не прокручивается. Беда. Что было? Непонятно. Ну, хоть скрип удалим. Опс. Так. И что здесь могло скрипеть? Вот в этом и вопрос. Как выглядит замок изнутри? Видите как? Здесь пружина. Ау! Твою мать! Вот это он меня захерачил. Даже не ожидал, что такой будет удар. Ёкарный бабай. Вот это пружина. Тут еще этот такой крючок. Короче, он мне въехал по мозгам хорошо. Во. Так, ладно.
ожидание всегда где скрипит, в каком месте скрипит. Вот, наверное, из-за этой пружины вот этот вот винт, он стоял все время под напряжением, поэтому он не мог быстро выкрутиться. Вот. То есть, что получается? Получается, что надо было сначала этот шуруп в болт вынуть, винт вернее, и вот эти потом, держа вот так эту штуку. Но это же только может кто знать, кто замки раскрывал хоть раз. Я первый раз в жизни их ремонтирую. Все первый раз в жизни. Все нужно познавать. Мне один говорит, учиться не поздно. Так и я говорю. Так. Фух. Что получается? Получается, сделали. Теперь замочек мягко и не скрипит. Так, надо сейчас заменить болт, найти болтик, вернее винтик, и собирать. Ребят, вот так, приключение. Как он меня сюда долбанул, я думал, у меня мозги вылетят. Но пока пятна нет. Все, переходим на следующую часть. Так, ребят, ну что, собираем замок. Очень удобно. Вот видите, как раз. И там. Так, теперь вставляем личинку. Личинка вроде нормальная. Надо ее пшикнуть в ВД-40.
Больше не скрипит. Так, ребят, все. Вот так вот. Производим ремонт. Так, еще сейчас раз, два, три. 3 замка еще надо пройти. Короче, у меня сегодня день замочник. Все, всем привет, подписываемся на канал. У меня всегда что-то новое. Вот так вот мы изучили, как устроен замок. Самому даже было интересно. Теперь что? Не забываем Рудемикс. Как я говорю всегда, смотрим там всякие классные фильмы в инфракрасном изображении. Всем здоровья, всем мира. Как я говорю, адьос. Пойду замки вскрывать. Ой.